И снова видеообзор камеры видеонаблюдения с AliExpress. Магазин Anbiax прислал на этот раз вот такую камеру видеонаблюдения. И многим будет интересно, потому что по вашим просьбам создал группу чат в Телеграме для общения и помощи по теме видеонаблюдения. Переходите, присоединяйтесь. Муфта на RJ45. Блок питания. 12 вольт, простенький такой, легенький, 1 амперный. Стандартный разъем питания. Блок питания даже без индикации. Бюджетный вариант камеры, сразу скажу, потому что, перейдя по ссылке, ты увидишь стоимость ее. Крепежный элемент качественный. Прокладка, закладка. Wi-Fi антенна. Можно понять, что камера Wi-Fi. И инструкция по эксплуатации, по настройке. И тут мы видим зелененький глазик. И это приложение ICC. Камера XMI, ICC, ICC Pro, XMI Pro. Стандартное добавление, как всех XMI-евских камер. Чем интересна эта камера? Это бюджетный вариант 8-мегапиксельной XMI-евской камеры с определением силуэта человека. Посмотрим, по лицам работает или нет. И очень качественный корпус. Это металлический вариант полностью. С металлическим кронштейном. Вот таким вот удобным для настройки. Настраивать можно просто одной рукой это все дело. Фиксировать. Выставлять угол, какой тебе нужно. Плавно, без всяких ступенчатых регулировок. Это очень классно прижимается. И это также все металл. Раньше вот эти части были гайка, вот эти все части были пластиковые. Сейчас все идет металлическое. Один вот вариант, что из пластика это вот крышка с динамиком. Это полностью универсальный вариант. То есть та камера видеонаблюдения, много раз я вам говорю, потому что меня многие спрашивают об этом, в основном новички. Ну как новички? Человеку, например, нужна просто одна камера, ему дальше видеонаблюдение его не интересует в последующем, а просто нужна камера одна, которую он установит, и она будет приносить ему дома пользу. Вот этот вариант подойдет для тебя. С хорошим разрешением. Даже с LED светодиодами. И давайте, вот я точно не скажу. Мне кажется, что это вариант полноцветной камеры. По идее, если это полноцветный вариант, то есть в ночном режиме она в полном цвете будет показывать без перехода в черно-белый режим, то здесь должен стоять хороший светосильный объектив и хорошая светочувствительная матрица. Это дальше мы можем только увидеть уже в результате теста. Камера Wi-Fi, камера с картой памяти, поддержка, камера динамик, микрофон, 12-вольтовое питание, кнопка сброса к заводским установкам. И по кабелю камера также может работать. Это очень классно. Wi-Fi подключаем в том месте, где хороший сигнал Wi-Fi. Если в месте установки камеры, например, плохой сигнал Wi-Fi или отсутствует, подключаем кабель. Тянем кабель, и более качественное, более надежное подключение камеры и работа это по кабелю. Натуральные резьбы в металлическом корпусе, никаких саморезов уже нету. Все очень качественно. Здесь силиконовая прокладка. Корпус состоит, в общем-то, вот эта часть литая. Врезанная сзади антенна. И снимается передок. И на передней части, на вот этой вот, все идет, вся сборка. Вот здесь все литое. Прикручен просто кронштейн. Так, и здесь у нас характеристики по камере. 3,6 мм объектив. Если видно, там модель камеры прописано. Питание 12 вольт и IP-адрес DHCP. 8-мегапиксельный вариант. И DHCP говорит о том, что вы подключили камеру кабелем, например, сразу к роутеру, к своему, в свободный разъем. И камера автоматически получает свободный IP-адрес от роутера, и она уже у вас в домашней сети. В приложении вы ее айдишник добавляете и просматриваете камеру уже удаленно.
Внутрянка, динамик залитый, в общем-то все качественно. И здесь слот для карты памяти до 128 гигабайт карты памяти. Можете заказать прямо на странице товара. Придет вам в комплекте. На 32 устанавливаю. Формат сжатия камеры H265, формат видео. И поэтому занимать мало места будет видео с этой камеры на жестком диске видеорегистратора или же на карте памяти при хорошем качестве. Wi-Fi модуль видно. Ну, все помодульно собрано. И, как я вам говорил, вот оно все закреплено в передней части. Что мне хотелось бы увидеть: наличие ИК-фильтра день-ночь. Так, здесь все залито. В общем-то, такой себе люк огромный. И доступ до камеры вот есть даже отсюда. Дублирующая кнопка сброса к заводским установкам. Но также она есть и на отводе кабеля. Данную камеру я продаю вам по закупке AliExpress в Украине. Телеграм-канал, ссылка, Инстаграм. Камера не имеет встроенного POE, но есть возможность при покупке вот такого POE-сплиттера, копейки он стоит, использовать данную камеру с подключением по POE. Таким вот легким движением камера превращается в POE. И сюда один кабель по стандарту от вашего POE коммутатора, POE видеорегистратора на расстоянии до 100 метров. Что, в общем-то, я своей системе и буду подключать. А для проверки и для подключения камеры, первого настройки, теста можно подключать ее родным блоком питания. Ну и также у кого нету системы видеонаблюдения, то понятно, что ты получил и будешь использовать этот блок питания с камерой. Подключаю в розетку. ICC приложение. Вот именно что, после чего мы запускаем процесс. Опять все то же самое. Wi-Fi камера. Следующий шаг. Конечно. И показываем камере QR-код. Вот характерный пик. И камера добавилась у нас в список устройств. Немного подождем. Серийный номер и присваиваем камере свой пароль доступа на камеру. После пароля вводим название. Карта памяти вставлена, и выбирайте ту запись, которая нужна. Тревожная или же непрерывная. Потом все это можно будет менять. Напоминание имеется в виду уведомления по тревоге. Камера гараж готова. Все, в общем-то, быстро. Также есть и возможность хранения на облаке. 30 дней бесплатно, потом там плата берется за количество дней. То есть это все можно зайти, ознакомиться именно вот здесь. Вся информация по облаку. Заходим и ознакомливаемся. 1 месяц, 3 месяца, 6 месяцев. 3 дня хранения видео. 12 месяцев. То есть оплата делается таким вот образом. 7 дней хранения тревожных видео. Это другой тариф. Такая оплата. 30 дней хранения тревожных видео. Такая оплата. 90 дней. Такая оплата. 180, 360 дней хранения. Все, в общем-то, четко расписано. Можете, кому нужно, сохранять видео на облаке. Можно подключаться. И хранится на карте памяти, понятно, плюс дублируется на облаке. Чем облако хорошо, тем, что вы сможете потом в случае кражи камеры или что-то с ней произошло, посмотреть видео, сохранившееся на облаке, которые доступны только вам. Камера работает по Wi-Fi. Видно качество сигнала Wi-Fi. Это именно камеры. В месте установки камеры вы будете видеть, какой там сигнал Wi-Fi, его качество. Звук. 1, 2, 3, 4. Динамик. Передать. 1, 2, 3, 4, 5. Очень таки неплохо. С таким размером динамика. И еще и в стол она говорила. Отлично можно привлечь внимание и какие-то фразы передать. Это все можно делать удаленно. Взял ты смартфон с собой. Ушел. Улетел в другую страну. Через интернет ты сможешь заходить на камеру. Давайте попробуем по кабелю ее. Сейчас переподключу. Раз. Сказала, что изменилось подключение. И камера сейчас должна вещать уже по кабелю. Если выйти
Обновить список устройств. Зайти опять на камеру. Да, значок Wi-Fi пропал, и у нас основное сейчас подключение по кабелю происходит. Отключаем кабель, камера автоматически привязывается по Wi-Fi к роутеру. На видеорегистратор видеонаблюдения также у меня XMI-евский видеорегистратор одного производителя с камерой. Камера добавилась вообще без проблем. Автоматический поиск. Видеорегистратор нашел камеру в домашней сети через роутер. Добавил ее на свободный канал. И также все настройки, все алгоритмы будут на видеорегистраторе. Камера определяет человека, включает запись, видеорегистратор на жесткий диск с камеры запись. Также со звуком, вопросов здесь нету. И камера на приложении на смартфоне. И третий вариант, еще камера у вас может быть одновременно и на компьютере, на программе VMS, CMS, для удаленного отслеживания с компьютера. И, кстати, удаленное отслеживание со смартфона, удаленное отслеживание с компьютера, и также у вас может быть удаленное отслеживание камеры в онлайне с видеорегистратора. Видеорегистратор стоит дома, камера у вас стоит на даче. При условии, что на даче есть интернет, и вы можете сделать статический IP-адрес, вопросов вообще не будет. Камеру вы добавляете себе домой, и в онлайне, сидя дома, вы видите картинку с дачи со звуком. И плюс еще удаленное сохранение записи на компьютере. Украли камеру, последние записи у вас остаются на жестком диске видеорегистратора. Также можно удаленно вести запись и на компьютер. Это очень гибкая система, IP-камеры, это самостоятельные устройства, но которые также могут работать и в больших системах видеонаблюдения. То есть это тот универсальный вариант камеры, когда ты покупаешь ее как одиночное устройство, например, но в будущем вдруг что-то случилось, и ты планируешь развивать систему видеонаблюдения. Эта камера у тебя будет участвовать в твоей большой системе видеонаблюдения без проблем. Многие задают вопрос, будет ли эта камера работать напрямую со смартфоном по Wi-Fi, без интернета. Да, будет. Ты ее подключил напрямую к смартфону, внес настройки, какие тебе нужно. Вот, кстати, приходит детекция, что проехали вот велосипедисты, как силуэт человека распознала и включила запись на карту памяти и на видеорегистратор. На камеру ты можешь зайти со смартфона напрямую по Wi-Fi на расстоянии 10 метров, ну, на расстоянии работы Wi-Fi. Внести все настройки, отслеживать ее также с приложения на небольшом расстоянии. И покинув потом место, камера в автомате будет писать на карту памяти, сохранять всю информацию, работать по тем настройкам, по которым ты задал. Интернет для чего нужен? Для удаленного захода на камеру. Если нет интернета, камера работает, просто ты не можешь на нее удаленно зайти. По настройкам со смартфона, наверное, проще делать со смартфона. Основные глубокие настройки — это программа CMS на компьютере или же веб-интерфейс камеры. Такие более профессиональные настройки. Вот камера определяет на хорошем расстоянии силуэт человека, включила запись, прислала уведомление. Основные настройки. Что вам здесь нужно сделать? Выключить тон, сразу тон включенный по умолчанию. Это голосовые сопровождения при включении и выключении питания камеры. Если выключили, не будет она голосом при повторном включении сопровождать это все дело. Отразить, повернуть, громкость динамика, кстати, можно еще увеличить. И так мощно, и можно еще увеличить. Цветовая чувствительность, понятно. Управление паролями ясно, управление памятью. И здесь тот момент, когда люди также задают вопросы. Как сохраняется запись? Циклично, как в автомобильном видеорегистраторе. При заполнении карты памяти сверху будут писаться новые ролики взамен старых. Или же стоп, имеется в виду при заполнении карты памяти остановить запись, если вам такой вариант нужен. Вся информация по карте. Настройки записи. Режим видео включить. Если без аудио записывать, также можно снять галочку. Будем записывать без аудио. И какое качество вам нужно видео сохранять. Понятно, чем лучше качество, тем больше места будет заниматься на носителе. Длительность записи файлов также. Умная тревога. И здесь те моменты, когда включаем силуэт человека, человеческий тест. Включаем, что писать. Звуковой извещатель может из динамика доноситься какая-то тревога.
Там ваши слова даже можно записать. Сигнал тревоги, сколько звучать. Можете все пробовать, включать, выключать, экспериментировать то, что вам нужно. Никаких вопросов здесь нету. В случае чего, даже если что-то вы накрутили, у вас всегда будет вариант сбросить камеру к заводским установкам и начать все сначала. Просьба не беспокоить, не присылать уведомления по графику там. Другие настройки, высокий уровень. И здесь вот показать след человека, выделять рамкой человека, на которого сработала камера. Умные правила. Вот здесь тоже интересные моменты по пересечению линии. Туда пошел человек, вот вы задаете. Ознакомьтесь и попробуйте, как это все будет работать. И зона предупреждения выделит зону, в которой будет работать камера. Опять же, люди такие вопросы задают. Да, можно менять зону. Вот так вот. Так, стоп. Вот так вот. Перетаскивать куда нужно. Или же работать на всей зоне. Так. Разные, кстати, можно вот фигуры даже прорисовывать. Ну, и сохраняем. Чтобы все сохранилось, нужно обязательно нажать кнопку там «Сохранить настройку». Интервал времени, режим детекции по графику или нет и чувствительность. В общем-то, все, что нам нужно. Настройка сети. Здесь переход, режим точки доступа, именно камеру напрямую к смартфону подключить. Или же можно изначально, комбинация кнопки сброса, 3 раза нажали, я уже показывал вам видео по этому поводу. И камеру можно сразу напрямую подключать к смартфону изначально. Или же выбрать роутеры, которым хотите переподключить камеру по Wi-Fi. Облачное хранилище, доп. Настройки, бывает настройка. Вот объясните, задавал вопрос, что это? Я включаю. Включать это или не включать? Пожалуйста, напишите в комментариях, кто разобрался в этой функции, кто знает. Я не профессионал. И об устройстве. Там, если будут обновления, также вы можете обновить камеру через приложение. Вот все, что вам нужно знать. Есть варианты там разрешения зайти, поменять. И это все в веб-интерфейсе камеры. У нас общие настройки и отслеживание удаленное со смартфона. Вот так вот. Такая вот классная картинка. Приходят уведомления, все у вас в прямом эфире. Ушел из дома, переключил смартфон на мобильный интернет, и то же самое ты получаешь. Свернутое приложение, и то же самое ты получаешь по тревоге уведомления. Теперь по интересным моментам. Это можно с компьютера все увидеть, с программы VMS, CMS. Есть у меня видео, кому нужно, напишите, дам вам ссылку. Вот видите, определяет человека, желтая рамочка, новая появилась. Раньше красной, сейчас с новыми прошивками желтая рамка. Определила человека, включила запись, все отлично, прислала уведомление. Далее посмотрим, давайте по характеристикам камеры. На 16 канале я ее добавил. И смотрите, формат сжатия H265, а разрешение 6 мегапикселей. В характеристиках вот написано 8 мегапикселей, но реально это 6 мегапикселей. Интерполяции я не замечаю. Вот честно, картинка не растянута. Вот нормальная картинка. И 6 мегапикселей разрешения. Такую камеру я вижу впервые. Какие-то новые матрицы или что они там зашивают в них, я не знаю. По умолчанию стоит 12 кадров в секунду. Но вы можете поставить 25 по максимуму, что я и сделал. И сохранил эту настройку. Качество видео прекрасно. Стоит по умолчанию хорошо или нормально, но вы видели в приложении, я переключил на лучшее качество записи видео. И здесь также автоматически уже в настройках, через настройки видеорегистратора мы видим эту установку. То есть все совместимо. Настраиваешь камеру с приложения, то есть да, на смартфоне. Автоматически это все видит видеорегистратор. Автоматически это все ты видишь через программу на компьютере, CMS, VMS, все это связано. Второй поток также можете, если нужно, менять. И это все можно через видеорегистратор также делать. По тревожным настройкам, 16 канал, ну, это то, что я вам показывал только что на смартфоне. Тестовые люди. Включить или выключить. Нужно по определению силуэта человека. Включаем настройку или выключаем. Также можно это делать вот с видеорегистратора.
Что сказать по картинке? Вау-эффекта не получил, может пока, ну думаю не получу. Солнце, видите, светит в сторону камеры, не совсем адекватно сейчас, потом солнце отвернется. Нету того вау-эффекта, картинка среднего качества. Но, опять же, за свой ценовой диапазон. Дорогие, то есть качественные, с качественной картинкой, 8-мегапиксельные камеры с Sony матрицами стоят приличных денег. Это вот такой вот вариант, и, как оказалось, не 8, а 6 мегапикселей. Но можно брать вполне таки жизнеспособный и работоспособный. Таким вот цифровым приближением, ну опять же, с потерей качества, качество теряется, то есть особого какого-то, сказать, что супер нету. Но, как я сказал, пользоваться можно. XMI-евская камера с определением силуэта человека, с хорошим разрешением, с достаточным количеством кадров в секунду. 25 при таком разрешении, это я считаю нормально. На самом деле хорошая картинка с камеры, солнце немного отвернулось, уже не светило в объектив камеры, и стала вполне таки адекватная, хорошая картинка, которая в течение дня радовала меня. Вопросов в камере не было, определяла силуэт человека, писала, выполняла, в общем-то, все свои функции. Все сохраняла на карту памяти и сохраняла на жесткий диск видеорегистратора. Видео образцы я вам показываю. Понятно, что качество не оригинал, потому что урезается все это дело при монтаже видео, потом урезается второй раз при трансляции с YouTube. YouTube тоже подрезает качество. И вот по поводу светодиодов, скорее всего из-за того, что они под линзами и не видно именно две части их. Это светодиоды двойного назначения. ИК, LED светодиоды 2 в одном. Как обычно привыкли видеть. И вот они могут работать как в ИК режиме, красные точки слабо видимые глазу и в черно-белый режим камера, или в цветном режиме. При появлении силуэта человека могут включаться белые LED светодиоды, если вы эту функцию поставили. Ночной режим называется, вот лампочка, нажимаем и выбираем. Умная тревога называется, двойной, он называется двойной. Если черно-белый, то не будет камера работать, чисто будет черно-белый режим без всяких моментов. Человека будет фиксировать, также писать, но не будет переходить в цвет и не будет включать белые LED светодиоды. Или же можно полностью в цветной поставить, с белыми светодиодами камера будет в цвете показывать до наступления рассвета. Вот, например, вот так. И вполне таки адекватная картинка, подтягивают светочувствительность, подтягивают все эти моменты. Вот смотрите, шумов практически нету. Раньше такого не было. Раньше в цвет камеру переводишь, и сразу же шумы появляются. Невозможно смотреть. Здесь, смотрите, картинка гладкая. Понятно, что не по всему периметру освещения, потому что вот от камеры луч сюда идет. Камеру немного выше приподнимешь. От места установки, конечно, все зависит. Будут светить они более прямо и на большее расстояние. Примерно, как заявлено, 30 метров ночное видение. Ну вот, плюс-минус 30, 20, 30 метров. Камера на такое расстояние будет работать. Будут различимы более-менее предметы. При черно-белой картинке с ИК подсветкой и при цветной картинке с LED подсветкой, с белыми светодиодами. Вот именно тот момент. Не успел я включить, отреагировала на человека, включила, и время задержки тут вы можете ставить именно по свечению. Время освещения от 5 секунд до 120 секунд, это после появления человека. Я 30 поставил, 30 секунд сейчас она посветит, человек пока ушел, вот время задержки освещения. И потом перейдет опять именно в черно-белый режим. Так как это камера с картой памяти, карта памяти, взгляните на карту, нажимаем, и открывает она за день. Ролики тревожные, можно выбирать, вот фильтр включать, или тревога, или постоянка. Постоянка исключаем, остаются одни тревожные. И даже вот с картинкой прогрузятся, и вы можете пролистывать по времени, по дате или по картинке, смотреть примерное событие, которое вам интересно, и активировать. Это я захожу на камеру удаленно, включаем звук,
И камера нам передает картинку со звуком. То есть смотрим со смартфона все эти моменты, как положено. Скачиваем на смартфон вот этот ролик с картой памяти. Вот скачать. Все быстро делается. Отлично. Скачать. Скачивается. Потом сохраняете в папку смартфона. Делитесь. Передаете кому нужно. Камеру могу вам смело посоветовать. Вполне стабильный, надежный вариант. Металлический корпус. Камера универсальная. Wi-Fi. Камера с картой памяти. Может работать без карты памяти. Просто не будет никуда сохранять данные. Если в паре с видеорегистратором, то карта памяти по сути камере не нужна, потому что видеорегистратор сохраняет. Если нужно и чтобы и в карте сохранялось, и в видеорегистраторе, например, и на компьютере, все это можно объединить, все это будет писаться даже в разных местах города и мира, точек мира, все через интернет работает. Переходите по ссылке, заказывайте, пока акция еще идет или не идет, там она смешных денег стоит. Опять же, выбирайте, там вариант есть, кажется, от 2 мегапикселей. Понятно, что разрешение хуже, то есть меньше разрешения, но вполне таки 2-мегапиксельная тоже на небольшое расстояние, на небольшую площадь будет работать. Цена вообще смешная. Но вот этот вариант с определением силуэта человека, по сути 6-мегапиксельный, ну, отлично работает. Ночная картинка без проблем. Все супер. Все ссылки в описании к видео. Также делюсь с вами ссылками в Telegram моем канале. Telegram-чат по видеонаблюдению мой. Также заходите по ссылке. Вам даю. И Instagram, Facebook. Кому что удобно. Везде меня там можете найти. Камеры продаю по закупке в Украине. Не забудьте. Все после обзоров. Практически все, если кто-то под заказ не заказал мне, то я их продаю вам по закупке. Посмотрели вы видеообзор, подошла вам камера, вы ее заказываете у меня. Всем удачи, до следующих видео.